Дарис, пожалуйста, твои комментарии в игре. Добрый вечер. Ну, что, самое главное, что мы выиграли. Конечно, мы не рады этой победе, потому что мы играли действительно не так хорошо, что, чтобы мы могли бы радоваться. Но победа есть победа, конечно. Хочу похвалить и соперника. Они боролись достойно, играли агрессивно. Ну, конечно, у нас уровень игроков и клуба выше, чем не, поэтому мы, мы должны были в конце их сломать. Так и получилось. Таня, будут, Дарюша? А, сегодня мы после игры разговаривал с Костей Никиенко. Он сказал, что он учится игры у тебя. Вот вы играли сегодня много друг против друга. Что можешь, можно сказать об своем ученике, так сказать? По игре сказать. Тяжело. Не, ну, не, не, ну конечно, с каждым соперником трудно. Каждого соперника нужно уважать, и поэтому я стараюсь каждого соперника уважать и играть максимум против него. Неважно, он и моложе, он старше, он слабее, он сильнее. Поэтому я уважаю каждого. А насчет очень приятно, что он учится, что он хочет прогрессировать, поэтому. Успехов ему в труде и в обороне. Спасибо, Дарья. Надеюсь, сам дома.